Друзья, всем добрый день! Меня зовут Лариса, и я рада приветствовать вас на канале «Вяжите со мной». Сегодня я хочу показать вам свою последнюю работу. Недавно я связала вот такую вот летнюю маечку, такой вот топ. Хочу сказать вам, что это не мастер-класс, это будет просто подробное описание, подробный рассказ о том, как я вязала эту маечку. Так, посмотрите, вот такой вот узор я взяла для маечки. Вязала я ее снизу вверх на круговых спицах. Маечка без швов. Единственные два шва, которые я сделала, это вот здесь вот вверху, когда соединяла лямочки. Лямочки, полочки и спинки. Вот эти только два шва у меня на изделии. Вязала я маечку на размер 42-44. Вязала я ее из пряжи, стопроцентный хлопок. Вот такая вот у меня пряжа. Значит, пряжа, я вам хочу сказать, она без названия. Я ее купила в магазине, названия здесь нет. Есть только что состав ее стопроцентный хлопок. Вес 50 грамм и в моточке 125 метров. Итак, значит, как я вязала? Я набрала на круговые спицы 169 петель. Одна петля у меня для замыкания петель в круг. И вязала платочной вязкой 6 рядов. Вот у меня получилось 1, 2, 3 вот этих вот полоски. Затем я перешла вязать узор. Так, кстати, хочу сказать, что спицы я вот для этой пряжи взяла размером 3,5 миллиметра. Так, затем я начала распределять петли согласно схеме узора. У меня получилось, так, сейчас я вам покажу. Значит, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 раппортов узора на спинке и 7 раппортов узора на полочке. Всего получилось 14. Вот 14 вот таких вот раппортов. Раппорт узора состоит из 12 петель в ширину и 10 рядов в высоту. Схему узора я сейчас вот здесь вот сверху прикреплю. Значит, будет две схемы. Одна схема это для кругового вязания, и вторая схема для поворотного вязания. После платочной вязки я сразу перешла вывязывать ажурный узор. Ажурный узор продолжаю вязать на спицах также 3,5 миллиметра. Вяжу я снизу вверх нужную мне высоту маечки вот до подмышек. Затем я провязываю еще один раппорт узора в высоту и при этом начинаю убавлять, делать убавки вот здесь вот в области подмышек, где пройма рукава. Каким образом я убавляю? Убавляю я через ряд. Получается, в лицевом ряду я убавляю одну петельку вот здесь вот с краю, 2 вместе лицевой провязываю. Когда я возвращаюсь, на изнаночной стороне я провязываю петли просто по рисунку. Значит, начиная от подмышек, мы с вами вяжем поворотными рядами. И вот таким образом я делаю убавки в пройме высотой 1 раппорт вот этот. После того я начинаю делать убавки еще и в горловине. Вот вывязываю горловину. Значит, для этого я вот это вот расстояние, которое у меня вот здесь вот получилось, я делю пополам и перехожу вывязывать сначала одну вот эту часть полочки. Вяжу ее поворотными рядами, продолжаю также вязать ажурный узор и при этом продолжаю делать убавки. Убавки делаю также с одной стороны, там где у меня пройма, и одновременно формирую вот здесь вот горловину. Тоже вяжу делаю убавки, 2 петли вместе провязываю лицевой. Значит, для оформления проймы и горловины
И я, значит, вяжу таким образом. Первую петельку кромочную снимаю, затем у меня, вот здесь вот, наверное, если я вот так вот немножко петли потяну, видно. Затем у меня одна изнаночная, после этого 2 петли вместе лицевой. И вот таким образом, видите, у меня получается вот такое оформление кромки вот здесь вот, проймы. И точно так же я делаю по горловине. Тоже одна петля у меня получается кромочная, затем вот видно, да, одна петля изнаночная, 2 петли вместе лицевой. И вот у меня получается такое вот оформление горловины. Итак, я вяжу и убавляю одновременно с двух сторон до тех пор, пока у меня останется 10 петель. 10 петель это у меня вот эти вот лямочки. Я продолжаю дальше вязать только лямочки той длины, которая мне нужна. И закрываю эти 10 петель. После того, как вот эта часть у меня переда связана, я перехожу вязать таким же образом левую часть маечки, вот здесь вот левую часть вот, переда, и точно так же оформляю горловину и пройму. У меня вырез проймы, вырез горловины спереди, то есть спинки и полочки одинаковые. Если у вас есть желание сделать поглубже вырез, значит вы можете начать убавление уже вот с того момента, когда начнете делать убавление проймы здесь вот под мышками. И одновременно можно разделить тогда вот эту часть полочки пополам и одновременно начинать уже вот отсюда убавлять петли и формировать горловину более глубокую. Или такой вариант можно сделать. Вы можете сделать более глубокий вырез на спинке. То есть, допустим, спереди сделать неглубокий вырез, а по спинке вы можете начать убавлять с того момента, как начали убавлять вот здесь вот на пройме. Так, после того, как у меня лямочки были связаны, я сделала буквально 2 шва на каждой лямочке. Вот здесь вот лямочки соединила, сшила, и вот моя маечка готова. Друзья, если вам понравилось мое описание, понравилось мое видео, ставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь на мой канал, вяжите со мной и до новых встреч!